Сначала думал обрезать одно из видео. Для того, чтобы не было одинаковых видео на двух каналах. Не должно быть, я считаю, должны быть разные видео. В Яндекс.Дзене одни видео, в Ютубе другие видео. Должно быть разделение. Поэтому хотел обрезать, чтобы были разные. Но решил, я и так сильно обделяю YouTube. На Дзене у меня все-таки намного больше видосов, намного чаще видосы. Поэтому смотрите полную версию обоих видео на YouTube. Здорово, народ! У меня в ремонте бензопила Makita EA3202S. Жалобы клиента, что-то как-то она плохо заводится. Не знаю, на мой взгляд, она вообще не заводится. И я вам сейчас покажу почему. 3 болта откручиваем. Бита Т25. Откручиваем стартер. Вот здесь уже крестовая бита. Открутили болт, сняли вот эту штучку, новую взяли, вот пружина торчит. Она должна попасть вот в это отверстие в новом храповике стартера. Обратно прикручиваем болт. Закрутили обратно болт. Вот стартер возвращаем на место. Крепим все 3 болта. Не знаю, есть ли. Вы знаете, давайте теперь проверяем, есть ли бензин в баке. Бензина полный бак. Масло какое-то зеленое используется. Подкачали топливо. Рычаг управления заслонкой вверх. Пила схватилась. Переводим вниз. Идем на улицу заводить. После того, как заглушили, вот так, возвращаем на ФК и заводим. Чуть-чуть нагрели. Все, ремонт, собственно, осуществлен. Плохо заводится. Это получается из-за барабана стартера. Пила Makita EA3203S заводится 10 секунд, работает, ну, может, 5-10 секунд и глохнет. Ну, то есть обороты разгоняется, идет в разнос и потом глохнет. Они бак снимали, да, ремонтировали ее, там пытались разобраться. А, еще сальники, да, поменяли. Сальники поменяли, все нормально. Потом я им катушку зажигания привез. Вот карбюратор новый, оригинальный стоит. Все равно такая фигня. И вот, что интересно, я сначала не понял, как они так подключили вот эту вот помпу. Она у них брала бензин из бака и качала в карбюратор. Вот эта помпа из бака. Вот шланг брала из бака бензин и качала в карбюратор. И вот это вот непонятка. По идее, она должна брать бензин из карбюратора и качать в бак. Но потом, знаете как? Там же, когда рукоятку снимаешь, там торчит 2 штуцера таких из бензобака, торчат 2 штуцера. И надо как-то подключить 2 шланга. Вот они ухитрились подключить шланг, который должен идти на карбюратор. Они его подключили на помпу, на обратку. А тот, который должен идти с помпы в бак, они его подключили на бензошланжик. Как я это понял? Вот я качаю. Вот сейчас при нажатии у меня должен воздух поступать в бак из помпы. И вот я качаю и смотрю на фильтр. А он, видите, в нажатие из него выдувает бензин. То есть, получается, все подключено наоборот. Надо разбирать и подключать правильно. Вот стартер надо снять, чтобы ручку отсоединить. И 2 болта вот откручиваем. Вынимаем пружину, чтобы она не мешалась. Переворачиваем.
И здесь то же самое с пружинами. Вот они, 2 штучки. И все. Теперь просто... стоямба. Надо карбюратор снять. Сейчас снимем карбюратор. Вот у нас ручка. Вот в таком вот положении. И я пальцем нащупываю. Вот смотрите, вот под этим шлангом пустота, там отверстие. То есть вот этот шланг, по идее, должен быть вот этим шлангом. А вот этот шланг вот этим. То есть поменяли местами 2 шланга и потом думают, что у них пила не работает. Смотрите. Вот я сейчас буду дуть вот в этот шланг. И смотрите, что с фильтром. Ничего с фильтром, да? Вот теперь дую в этот шланг. То есть вот она прямая связь вот с этим с топливным фильтром. Прямая связь, вот она. А вы сюда воткнули обратку. Шланг на карбюратор, который идет, втыкается вот сюда. Вот. Получается по ходу бака справа. А этот шланг, который обратка, он слева. Только он не держится ни хера. Вот этой стороны. Все, а это на помпу пошло. Тогда все работать будет. Теперь все собрали, назад вернули. Подсоединяем газ, газульку. Я что же не каждый день ее ремонтирую, эту пилу. Так. Вот он у нас шланг. Получается, теперь мой карбюратор, который подключен правильно. Вот я привык это делать крючочком. У меня специальные крючочки есть для этого. Чтобы вот в таких труднодоступных местах поддевать шлангочку и одевать ее. Здесь вот такие круглогубчики, да? Ага, вот этот вот шланг, это который идет с двигателя у нас. Не из бака, а с двигателя шланг сверху подсоединяется. Потом эту мы проволочку заправляем вот сюда насильственными способом. А вот эту под рычаг управления. Дальше куда-то делся длинный шланг обратки. Значит, обратку. Важно. Обратку подключаем к длинному пыптику. Вот сюда. К длинному соску, или как его обозвать. Вот он, длинный. А вот эту вот, которая с карбюратора обратка идет, коротенькому, соответственно. Все как положено. Просто, как всегда, кто-то что-то перемудрил. Так, теперь ставим на место карбюратор. Вот он у нас стал, да? Стал. Там же, кстати, 2 направляющие. И получается, он с ними должен сойтись. Вот этот провод мне не нравится. Ну фиг с ним. Вот здесь вот такая фишечка. 200 рублей на Маките, между прочим, стоит. Не 200, 400. Что-то я туплю, потом вырежу. Угу. Главное не перетянуть, иначе если сорвать резьбу, то можно попасть на промщит. Вот, пошел качать, видите, качает. Теперь заводим. Ага.